Здравствуй. Дан и Грент и Бриджшира теперь наши союзники. В том мне поклялась их Ярл Скона Сома. Отлично, Эйвор. Это будет нам большим подспорьем. Еще как. Бирна, одна из лучших воительниц Сомы, теперь будет сражаться вместе с нами. Ей нет равных в бою и в дружеских перепалках. Нам с ней повезло. Прекрасно. Я рада. Некогда ярлом называли того, кто подчинялся лишь королю. Теперь все иначе. Так зовут вождей, старейшин и просто людей с деньгами и властью. Мир меняется, становится больше. Он разделился на множество частей. Думаю, наш язык должен измениться. Интересная мысль. Кёлберт, ты здесь, чтобы учиться, а не учить. Тогда давай ты, Эйвор, поведай, скажем, о наших последних приобретениях. Клан жаждет знать. Мне что, произнести речь? Так. Услышьте же, друзья, мой сказ о трудах и победах. С того дня, как мы прибыли сюда, я много повидала в этом новом краю. И в скитаниях своих заключила немало крепких союзов. Кёлвульф, король Мерсии, стал нашим другом. На юге Ярл Скона Сома и Дана Грента Бриджа поклялись нам в вечной верности. Мои с Сигурдом труды укрепили наши связи с... Послушать тебя, так ты ровня Сигурду. Интересно, что бы он сам тебе на это сказал? Сигурд знает, чего я добилась, и хвастал бы этим красочнее моего. Но это не умаляет ваших заслуг. Ведь меня окружают храбрейшие и сильнейшие воины. Давайте выпьем. За Сигурда, да вернется он поскорее. За клан Ворона, верных и храбрых друзей. За Сигурда! За Сигурда! Да избавит он нас от тебя! И да будет ваш эль столь же хмельным, как у Дага. Сколь! Ты думаешь, я пьян, Эйвор? Что, правда глаза колет? Да, слова твои грубые. Но это говорит Эль. О, мой разум не затуманен. И я вижу, как ты мечтаешь присвоить славу Сигурда. Ты несешь полную чушь, Даг. Скажи, я тебя чем-то прогневила? Ну, конечно. Ты... Враги наступают от реки, вроде Даны. Даны? Сколько их? Слишком много. Скорей, бой уже идет. Мерзавцы! Чем мы не угодили Данам? Кто может сражаться вперед? Прочие, ждите здесь! За мной! Вам не уйти отсюда живыми! Знаете, будет. Провались! Не пускать их к длинному дому! За клан Ворона! Рандви, чувствуешь жажду битвы? О, да!
как... Умри! Кишки выпущу! Не заплатишь! Кто послал вас к нам умирать? Враг почти уничтожен! Гоните их! Убить всех, кто встанет на пути! Пленных не брать! Сжечь здесь все дотла! Здесь вас всех ждет лишь гибель! Мы всех перебили? На реке чисто. Если и был кто еще, то решил не лезть. Из Гётланда, судя по расцветке и узорам. Но зачем они здесь, мы так и не узнаем, раз нет выживших. Один есть. Этот червяк полз к реке. Хотел уплыть от нас подальше. Пощади меня, прошу. Я тебе еще пригожусь. Хочешь жить, ответишь на мои вопросы. Откуда вы здесь взялись и зачем напали на нас? Мы осели в Восточной Англии. Приплыли недавно. Искали добычи. Что-то вы с курса сбились. Тут Мерсия. Я знаю. У нас был приказ. Чей же? Так я и сказал. Пес ты бестолковый. В собственном заду серебро ищешь. Убить его! Отмолчишься, будет хуже, Гёт. Спрошу еще раз, кто вас послал? Сам ветер. А воды рек унесут нас домой. Да он просит смерти. Уважим гостя. Или отпустим домой. Пусть поведает своим, что их ждет, если решат сунуться к нам опять. Иди и не возвращайся. Благодарю. Ты не помилован. Твоя смерть лишь отсрочена. Расскажи тем, кто тебя послал, что здесь их ждет одна погибель. Я расскажу им все. Пусть за ним кто-нибудь проследит. Мы найдем... Вак! Его нельзя было щадить. Все бы решили, что мы просто трусы. Другого выхода не было. Мы могли пойти за ним, что-то выяснить. Но теперь уже поздно. Сигурд поступил бы на моем месте так же. Мне этого достаточно. Сигурда здесь сейчас нет. Только я. Если вновь перейдешь мне дорогу, он об этом узнает. Я вижу тебя насквозь. Имей в виду. Не обращай внимания. Лает он громко, но не кусается. Нужно убрать тела, а после поговорим. Пришло послание. Эта история куда лучше правды.
но хоть мое имя сюда не попало. И там даже есть дракон. Куда ж без них? Эйвор, здравствуй! Кёлберт, все в порядке? Да, но... Я хотел бы тоже принять брошенный нам вызов, а не прятаться в длинном доме. Ты находился именно там, где должен был. Защищал людей и себя. Знаю. Я просто... Наших сил было достаточно. И твой отец помянул бы меня недобрым словом, если бы с тобой что-то случилось. Да. Но я не хочу оставаться в тени отца, пока я тут. Мне нужно учиться, а не только смотреть. Не сомневаюсь. До встречи. Посмотрим на карту союзов. Даны, что напали на нас, пришли из Восточной Англии? Да. Они служат человеку по имени Рут. Похоже, он сеет раздоры среди саксов и среди данов. Сыновья Рагнара давно хотели успокоить те земли и поручили некоему Финеру найти короля из саксов. Но с тех пор королевство пришло в упадок. Короля так и нет, а народ страдает от жестоких набегов. Предлагаю отправиться в Восточную Англию и во всем разобраться. Значит, пора на восток. Поговорю с этим Финером лично. Прекрасно. Посмотрим на карту. А что с Оксенфордширом? Сигурд что-то о нем говорил. А, да. Сигурд, кстати, уже там. Хочет с тобой встретиться как можно скорее. Он связался с мятежным Теном, Гедриком. Рассчитывает сделать того новым Элдерменом в обмен на союз с нами. В центре Бакингема есть таверна. Сигурд будет ждать тебя там. Я передумала. Что? В чем дело? Финнер? Нет. Если ты не от Хальфдена, нет. Неважно, кто ты. Важно, почему на троне Восточной Англии нет короля. Потому что нужный человек пока не женат. Вот женится, и будет у Восточной Англии король. Вот радость. И кто он? Знаешь, мне снился чудный сон. Я плыл по Хельхейму на огненном дракаре. Сны о смерти нередко предвещают смерть. О, какое было бы облегчение. И, кстати, на что тебе захолустный король? Даны отсюда напали на мой клан. Я хочу знать, почему и как не допустить новых набегов. А, это клан Руда. Убили прошлого монарха, Этельстана. И нового, полагаю, ждет та же участь. Дан не может усмирить данов? Какой же ты наместник? Знать бы как, давно бы очистил от них наши земли. Клан Руда — кость в горле и для данов, и для саксов. Ты самый жалкий воин в этих краях. Отвесь королю пинка и в бой. О да, пинок ему не помешает. Ему б хоть что-то, чтобы победить. А так, ни отваги, ни армии, ни характера. Если он хочет прожить подольше, ему нужна поддержка семьи невесты. Но и ее нет. Они презирают этого червя. И кто же твой король-червь? Озвальд из Альменхэма. До вторжений был советником короля Эдмунда. Последний из саксонской знати
кто хоть что-то значит. Почему не короновать Дана? Ярл Хальфдан все сказал. Саксонский король и жена из данов. Это символ единения. Но Озвальд не из тех, за кем с улыбкой идут в бой. Он слаб, и даны ему не доверяют. Где он сейчас? Взгляну, подумаю, что можно сделать. Вы разминулись. Он отбыл в Эльменхэм. Снова хочет молить о мире. Езжай по дороге от Северных Врат. Может, догонишь. Как волки, убивали и сжигали все на своем пути. Это не мы. Я построил тут дом. Клан Руда напал и на нас. О, хорошо, когда у тебя есть дом. А мой сожгли много лет назад. Кстати, кто же это был? Не ссорьтесь. Даны или саксы, мы хотим одного — мира. Чтобы возделывать землю и строить дома, не боясь клана Руда. Пока эти снова не нарушат этот мир. Вздор. Их дом теперь здесь. Так же, как наш. В будущее мы пойдем вместе, не порознь. А что с напавшими на нас данными? Что ты сделаешь с ними? Став королем, Став королем, я все исправлю. Быстрее я стану крылатым троллем. Король должен быть строже с теми, кто мутит воду. Я еще не король. И слушаю людей, прежде чем решить, что сказать и как. Я Эйвор из клана Ворона. Ты Озвальд? Да. Ты ведь не хочешь убить меня? Убивать королей не в моих привычках. Знакомиться — другое дело. Я Озвальд, да. Сколько себя помню. Так что случилось, Озвальд? Сегодня утром на нас напали люди Дана Руда. Они грабят селения по всей Восточной Англии. И с каждым днем становится все наглее. Они знают, чьи это земли? Думаю, да, но им плевать. Разорение коснулось и моего дома. Не хочу, чтобы это повторилось. Похоже, все надежды возлагают на тебя. Став королем, ты сможешь объединить саксов и мирных данов. Пустяковое бремя, да? Бремя, достойное короля. Поехали, Эйвор. Обсудим мое туманное будущее по пути домой. Зачем тебе Вельменхэм? Подготовка к свадьбе. Я хочу заключить брак с женщиной из Данов, Валдис. Она из рода Хальфдена. Что ж, удачный брак – залог надежного политического союза. В чем заминка? Заминка? У меня нет разрешения жениться. Ее братьям я не по нраву. Погоди-ка. Что-то тут не так. Стой! Впереди дым. Битли горит. Быть может, это те же, кто напал на Нордвик. Жди тут, я взгляну. Здесь лучше вести себя тихо. Гляди в оба! Ждет тебя! Помним о контрударах! Все! Сдохни! Нет! Сдохни! Сдохни! Мэтт! Ты заплатишь!
этими трусливыми подлецами покончено. Надо порадовать Озвальда. Клан Руда. Выживших нет. Мир их душам. Мне пора ехать. Буду вновь добиваться расположения родни моей невесты. Чуть больше мужества, чем сейчас, и у тебя будет шанс. Да, прости, я потрясен. Человек твоего склада пришелся бы им по душе. Разделишь с нами трапезу? Я был бы рад. С радостью помогу. Скажи, где и когда. Чудно. Жду тебя в Эльминхаме. В любое время. Все хуже, чем я думала. Данка бродит одна. Не к добру. Будь добрее, как завещал Христос. Лорды, леди, настал день мира и единения. Я призвал вас в Эльминхэм, чтобы от всего сердца поблагодарить за дружбу. Финер, мой наместник, за наших гостей, Бротера и Бродера, и мою прекрасную невесту, Валдис. Если б не Хальфдан, ты бы не лапал нашу сестру. Но нас ты к себе в постель не затащишь. Бродер, это... Боги, последний король саксов не был таким слюнтяем, и то мы потеряли 150 воинов из-за его жалкой шкуры. Бротер! Если будешь дерзить, я попрошу тебя уйти. Это мой дом. Оскорбление неуместно. Вот зачем здесь ты? Охранять Тена, от которого несет козьим навозом? Извини, ты что-то сказал? Я так скучен, сестра Волка. Меня заботит лишь мой клан. Если ради него мне придется добыть трон твоему королю, пусть так. Проще короновать трон. Он и то не такой дубовый. Проще было бы, если бы у вас хватило мужества дать отпор клану Руда. Но ваших достоинств даже на одного воина не наберется. Прикуси язык, сестра Волка. Не то останешься без него. Что, вас так легко ранить словами? Что же будет, если мой топор обрушится на ваши вялые... На наши что? Прошу, довольно. Ты слышал. Хватит! Говорит, мы слабы? Слабы, хилы, хворы. Глупости! Чушь! Так вы мне ничем не поможете. Ха! Почти как дома! Хорошо там было. Чувствую дыхание жизни. В Восточной Англии споры решают не так. Братья, хватит! Или оба пожалеете! Успокойтесь. Эй!
А ну хватит! Повеселились и будет! Если это все, что вы можете, ясно, почему дела тут так плохи. Ты слаб, овчар. И твои друзья тебе не помогут. Нам будет лучше без короля. Ну все, мне конец. Кажется, безумные сны лучше пьяных стычек. Трата времени и доброго меда. Ее братья никогда меня не поддержат. Этот танец только начался, Озвальд. Отдохни, силы пригодятся. Мы увидимся утром, скажи. Нам есть что обсудить. Найду, где заночевать. И Эйвор, если поможешь мне, у тебя будет поддержка Восточной Англии. Обещаю. А, доброе утро. Кто рано встает? Можешь работать как Трелл, но перы тебе не даются. А короля судят по ним. Да, пожалуй. Я нахожу утешение в простом труде. Не лучшее свойство для короля, полагаю. Вчера братья оскорбили тебя. Твой долг ответить им. Такие дела решают сразу. Пара хорохорящихся петухов. Я скорее отвечу на мычание коровы, чем на их выпады. Для меня важней свадьба и королевство. На глупцов нет времени. Твое гостеприимство предали. Там, откуда я, это оскорбление. Так-так! Тот самый грязный Сакс, что испытывает мое терпение. Наместник Финер. Знаю, во время пира я не смог показать себя, но не бойся. Со временем Даны сдадутся. Сцапать трон возжелал? Пес, что кость увидал. Будь здесь Хальфдан сейчас, гнев скрывать бы не стал. И кричал бы мне: «Финер, пинка кто-то хочет!» Наш храбрый пес Финер скулит, что есть мочи. Рычит, не кусая. Всего лишь щеночек. Что это было? Это флютинг, Озвальд. Рифмы и ритм вместо кулаков. Попробуй так же, как он. За тобой не пойдут! Ты никчемный болван! Ты просто обжора. Сживал все слова. Неплохо! Неплохо! Он туп, как Боров. Будет оскорблять, оскорби его ум. Ты скоро станешь, пес, добычей воронья. А ты от меда скис. Башка... Трухлявей пня. Да, трухлявей пня. Он уродлив. Начнет хвастаться, скажи что-нибудь про его внешность. Я родом с севера, где долгая зима. Но ты нарыв. Ты язва. Ты... Ты сама чума. О, да, отлично. Ты сама чума. За угрожающим видом скрывается сопливый мальчишка. Будет хвастать, напомни ему об этом. Хлад ветров я познал. Ты о них не слыхал. Только эти ветра... Сам ты и создавал. Сам ты и создавал... А, ты про те ветра. Озвальд, малыш, ты ничто без своего ворона. Он для трона не гош. Слишком мягок, не спорь. Он занимает 2 места на Дракаре. Напомни ему об этом. Это бык? Или морж? Кит? Гигантский шатер? Это пьяница Финер. Ходячий позор. Неплохо. Прежде чем пролить кровь под оружие звон, мы врага сокрушаем уместным словцом.
Что ж, ты дружишь с рифмами, признаю. Но долго ли острый язык продержится против острого клинка? А ты проверь, Финнер. Вызываю тебя на Хольмганг. Надеюсь, ты шутишь. Это же способ решения споров? Хольмганг. Это бой насмерть. Да. Что ж, тогда поговорим. Поздно. Ты бросил вызов. Но перед кем ты будешь хвастаться битвой с Финнером? Сразись со мной. Постой, это... Однако, мне нельзя убивать Сакса на улицах Эльменхэма. Возле Сихенджа есть чудный островок. Всю кровь смоет и унесет вода. Подготовь все. Встретимся там. Надеюсь, ты готов? Выбора нет. Дай минутку, я соберусь с духом. Короли не заставляют ждать себя слишком долго. Готов к Хольмгангу? Надеюсь. Соберусь с мыслями. Встретимся на острове. Ага, подойдет. Нашел что-нибудь? Да здесь целый ящик серебра. Хватит на всех и еще останется. Отнесем на корабль. Тяжелый бой. Их будет еще много. Хватит ли тебе выдержки? Это мой дар братьям. В Эльменхеме достаточно богатств, чтобы поразить их. Но это символ того, что я стал их союзником. Неплохо. Все богатства вези в Нордвик и отправь за братьями. Встретимся там. Ага. Что еще вам нужно? Ни один датский воин не последует за этим куском сала. Сколько бы щитов он ни принес. Ты отвергаешь мои дары, бродер? Не трать мое время. Освальд весьма щедр, брат. Лишь глупец не согласится. Откажешься, и позор будет следовать за твоим родом по пятам. Не суйся, сестра волка. Соглашайся, есть дела поважнее. Воин Руда? Да. Рыскал вдоль стен. Искал, как бы протащить к нам пару десятков врагов. Где один лазутчик, там и другие. И ты бы знал это, если бы не стал его убивать. Я отливал, когда он налетел на меня. Выбор был прост. Он или мой плуг. Где ты его нашел? У стен Нордвика, прямо на берегу. Они будут искать уязвимые места, хотят проникнуть внутрь. Боже, нам нужен живой лазутчик. Я поищу. Вы оставайтесь тут, не показывайтесь. Найду кого подозрительного, приведу.